Створение органов державной Влады на представе новой конституции То есть с 92 -го года Эти все органы Должны иметь приставку тимчасово выконывающие обовязки Этого нет, а соответственно Они незаконно действуют Далее В конституции УРСР Конституции нашей действующей 1996 -го года правом собственности, ну, публичным собственником является территориальная громада. И только, и согласно этой же Конституции, народ Украины через органы державной влады або через органы местного самоуправления вырешивает свои вопросы. Соответственно, на данный момент органов державной влады как таковых нету, то есть и влады нет. Органы местного самоуправления вы создавали? Нет. Значит, их нет. Значит, и вашей собственностью, которая вам должна принадлежать и принадлежит, принадлежит. Пользуется кто не попадет. Просто вам создают стереотип, что якобы они Влада. Далее. Очень просто делается запад на информацию, на вашу сельскую раду. Уже дали. Хорошо, я могу сказать, я, я даже не, не смотря в, в, в этот самый вытяг, могу сказать, создано в 1992 году. Право создателя нету. Не удивлюсь, если даже копнуть по документам, произведена регистрация на паспорт какого-то человека. То есть нету органов державной влады, и вам их надо создавать. сейчас про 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 суди. Ви говорили, що обращаться в суди. Рассказываю. Я піднімав ці випроси. Що такое суди? Суди здані Державною судовою адміністрацією України. Державна судова адміністрація создала Державну судову адміністрацію областей і городов. Далее, поднимаем закон про державную судовую администрацию. Их обязанности только обслуживать деятельность, но ни в коем случае не создавать. Поэтому судов у нас тоже нет.